нужно приоткрыть нижнюю челюсть и совершить движение нижней челюстью сначала по часовой стрелке, потом против часовой стрелки. Следующее упражнение довольно простое. Можно вот так зажать ручку между зубов и держать ее так около 3-4 минут. Для этого упражнения требуется двигать нижней челюстью вперед-назад, и при этом кулак согнутый должен противодействовать этому движению. То есть вот так. И мы должны чувствовать, как у нас при этом сокращаются вот здесь мышцы глотки. В следующем упражнении нам понадобится произносить гласные звуки, и при этом мы максимально сокращаем мышцы мимические и мышцы шеи. А, О, И, У. Следующее упражнение заключается в том, что мы должны воздействовать на мышцы корня языка. Для этого мы максимально высовываем язык, как будто тянем его прямо вниз к подбородку, и при этом еще нужно сказать «и». Вот так. Так нужно повторить около 30 раз, при этом звук «и» не совсем правильно получается, но этого достаточно для того, чтобы мышцы тренировались. Следующее упражнение. Мы как бы должны проглотить корень языка, то есть мы отодвигаем корень языка максимально назад, и при этом рот закрыт, мы должны чувствовать напряжение вот в этих мышцах. Рот закрываем. В следующем упражнении нам там понадобится прижать кончик языка к небу и удерживать его в таком положении около 30 секунд.